Магазин «Архитектор» также есть услуга доставки. Сейчас вот грузится очередная машина для наших клиентов. При покупке от 20 тысяч доставка идет бесплатно. Магазин «Архитектор» также предлагает вот такие вот бонусные карты. Идет накопление 1% от суммы товара. И потом этими бонусами можно будет оплатить строительные товары в магазине компании «Архитектор». Эти карты можно приобрести в магазине «Архитектор». Их выдают бесплатно на кассе любого магазина.